Здравствуйте, меня зовут Виктор Аристов, а вы на канале Про звук и свет. Мы продолжаем серию роликов «Эквализация на саундчеке для начинающих». И сегодня мы приступаем к эквализации барабанов. Прежде чем мы начнем, хочу немного поговорить о построении микса. В этой серии роликов мы будем заниматься только эквализацией и построением баланса. Если частотный баланс еще худо-бедно можно логично объяснить, то с построением баланса уровней у начинающих все гораздо сложнее. Необходима некая опорная плоскость, на которую можно было бы опираться, причем желательно с самого начала микса. Иначе вы рискуете потерять много времени, которого, к слову, на чеке никогда не хватает. Такой опорной плоскостью может стать звук с оверхед микрофонов. Оверхед микрофоны – это не микрофоны для тарелок. Это общие микрофоны, которые дают полноценный звук ударной установки. То есть при правильной установке микрофонов, а у нас на канале есть серия роликов, посвященная этому вопросу, вы получаете сбалансированное звучание нескольких ударных инструментов. Тем самым этот звук и может стать опорной плоскостью для дальнейшего построения микса. Мы с вами еще вернемся к этому вопросу на конкретном примере. А сейчас начинаем эквализировать барабаны. И как вы уже, наверное, догадались, эквализацию мы начинаем не с большого барабана, как это часто принято, а с эквализации оверхед микрофонов. Принципиально любой барабан имеет две основные частоты. Это основной тон барабана и удар палочки или колотушки. В середине между ними будут располагаться обертоны и другие не всегда приятные призвуки. Основными барабанами является большой барабан, или как его называют бочка, и рабочий, малый барабан. Анализируя звучание барабанов, снимаемых оверхед микрофонами, сразу найдите частоты их основных тонов и установите фильтры на этих частотах. Это впоследствии сэкономит вам кучу времени. Таким образом, вы получили отправные точки, частоту основного тона малого барабана, которая в зависимости от барабана находится около 200 Гц, и частоту удара палочки. Оставшимся фильтром найдите частотную область между двумя этими частотами, которая придает звучанию барабанов неестественное коробочное звучание, и ослабьте ее. Помимо общих микрофонов, барабаны подзвучены индивидуальными, как их еще принято называть, подсветочными микрофонами. Логично предположить, что микрофон, расположенный вблизи барабана, лучше передаст особенности и характер звучания. Поэтому вам в звучании общих микрофонов необходимо оставить место под эти подсветочные микрофоны. Сделать это вы можете, ослабив уровень уже приготовленных фильтров. Причем под микрофон бочки вы можете использовать не фильтр эквалайзера, а обрезной фильтр низкой частоты. Тем самым вы освободите фильтр для устранения ненужного резонанса, если таковой имеется.
результате вы получаете достаточно плоское звучание барабанов без выраженных ярких атак с ослабленным телом рабочего и бочки. Это звучание и станет плоскостью опоры для дальнейшего построения микса. В следующем ролике мы эквализируем микрофоны большого барабана и подмешаем их к звучанию оверхед микрофонов. Оставайтесь с нами, ведь впереди у нас еще много всего интересного. А если вы не хотите ждать выхода следующего ролика, хотите знать, как устроен концертный комплекс, как правильно работать с микрофоном, пространственной и динамической обработкой сигнала, записывайтесь на базовый курс концертной звукорежиссуры. Ссылку на курс вы найдете в описании к ролику. С вами был Виктор Аристов. До новых встреч!